меня дерево много, и в темные зимние ночи, когда не то что солнце, звезды не найдешь во вселенной, и, кажется, нет управы на лютый холод и мрак, веселое летнее солнце вырывается из полена и поднимает немедленно трепещущий огненный флаг. Солнце развито поровну, вернее, по справедливости, вернее, постольку разнито, кто сколько способен взять в одного человека. Поменьше, в другого гораздо больше, а в некоторых очень много. И в минуты, когда не то что солнце, звезды не найдешь вокруг, когда людям становится страшно, в потемках страшно, и зябко, вдруг появляется свет, вдруг появляется пламя, разгорается постепенно, но ярко. Солнце спрятано в каждом. Надо же вовремя вспыхнуть и не бояться, что будет мало вселенского в сердце огня. Я видел, как от травинки загоралась другая ветка, от этой ветки другая, а потом принималось дерево, а потом занималось зарево, и было светлее дня. В тебе есть капелька солнца, допустим, что ты травинка. Открой, вспыхни весело. Дерево, пламя, тронь, все на земле умирает, все на земле сгорает, все превращается в пепел. Бессмертен, только огонь.